За минувшие сутки на территории города через ЕДДС города зафиксировано 6 оперативных событий. Они относительно не критичные, не катастрофичные, но тем не менее аварийные службы все отработали достаточно оперативно. Если говорить в целом по территории республики, то по данным, которые в ходе обмена мы получили по линии ЦУКСа, более 60 населенных пунктов были не обрывы, а нарушения подачи электроэнергии. Ну, при этом, по той информации, опять же, которую мы имеем, везде она восстановлена. Накануне вечером порывы штормового ветра прошлись по Абакану, а уже рано утром работники коммунальных служб города приступили к очистке улиц. В основном им пришлось убирать ветви деревьев. Как уже неоднократно поясняли специалисты, тополь достаточно хрупкое дерево, поэтому не выдерживает большой нагрузки. Однако, благодаря своевременной обрезке, которую провели рабочие Абаканского паркового хозяйства и спецавтобазы ЖКХ, ситуацию в столице Хакасия можно назвать вполне благополучной. Никто из людей не пострадал, да и о том, что припаркованные автомобили испорчены упавшими обломками деревьев, информация в единую дежурную диспетчерскую службу по Абакану пока не поступала. В списке происшествий, официально зарегистрированных на данный момент, числится отключение электроэнергии в 15 частных домах, расположенных по улице Светлая, падение шифера на автомобиль в районе Торосова, 14, испорченное ограждение на перекрестке Тельмана-Щетинкина, а также сломанный козырек над зданием по улице Кати Перекрещенко, 18В.